поздравляю звезду с победой вот. что касается самой игры то ну, футбол складывается из ошибок к сожалению мы их сегодня допустили вот. будем разбираться есть претензии у нас к некоторым футболистам звоночек был немножко ранее немножко раньше вот поэтому есть у нас травмированные футболисты к сожалению их сегодня не хватило знаете, когда человеку доверяешь, что своего рода даришь, даешь ему, даришь нож в руки. Вот, и тем самым он может либо выручить, либо сам тебя зарезать. Вот. Но я утрирую, естественно, поэтому некоторые футболисты, которым сегодня, в частности, доверилось место в составе, доверилось время на футбольном поле отведенное, ну, не так сработали, как хотелось бы. В любом случае, ответственность за результат несет тренер. Поэтому будем разбираться, почему доверили футболистам тем или иным и будем разбирать ошибки. Поэтому еще раз поздравляю вашу команду с победой. Коллеги, ваши вопросы, пожалуйста. Сдавался ваша команда, будет играть без оборону. первый тайм, так и вдал ну, Зирка створила два момента. Возможно не было. А вот почему в тайме команда рассыпался? Почему команда рассыпалась? Давайте вспомним мячи, которые залетели сегодня в наши ворота. Это первый стандарт, это ну, ничего не предвещало. Мы не играли от обороны, мы компактно работали на футбольном поле. Ваши футболисты довольно быстрые. Наша линия обороны немножко постарше, и поэтому довольно-таки есть разница в скорости. Вот, поэтому мы играли компактно, при возможности мы накрывали ваших футболистов. Поэтому я вам скажу, что по первому тайму. Ну, давайте посчитаем, сколько количества передач на своей половине пуля сделала ваша команда. То есть это были поперечные передачи. Настолько медленные, что даже вскрыть нашу оборону было сложно. Поэтому второй тайм. Ну, мяч со стандарта разыграли. Банальный прострел, солнце, не солнце. Не знаю. Мы еще и с футболистами не общались. Но мяч залетает, нам приходится раскрываться. Вот. Давайте разберем второй мяч, который залетел в наши ворота это, ну, это ошибка Денчука, ближний угол Поэтому, опять же, нам опять надо раскрываться Мы пускаем второго нападающего вот. ну, Пытались изменить ход поединка вот. Поэтому мы ни в коем случае не играли от обороны Спасибо, вопросы еще? У меня есть вопрос Скажите, какие задачи стоят перед командой на этот сезон? Быть в тройке ну, хочу сказать в первую очередь спасибо большое болельщикам за такую поддержку Не, настоящим болельщикам которые нас поддерживают и в тех играх когда мы играем хорошо и в тех играх когда мы скажем оступаемся в каких-то моментах ну, также хочу поблагодарить и тех людей, которые в нас видят только негатив потому что благодаря им где-то э, мы стараемся играть лучше и стараемся исправить те ошибки, есть категория людей, которые даже в хороших выигранных играх всегда находят ложку дегтя. Поэтому им тоже отдельное спасибо за то, что они нас критикуют, а мы стараемся все-таки исправить те ошибки. Касательно игры, ну, мы понимали, что сегодняшняя игра, это игра, в принципе, за 6 очков. Команда, которая приехала к нам, елиос Харьков, значит, также ставит задачи повышения в классе. Команда очень дисциплинированная, организованная. То есть до сегодняшнего дня они не проиграли ни одной игры. И за 10 туров пропустили 4 мяча всего. То есть мы понимали, что будет сложно, тяжело. Но нам обратной дороги не было, потому что мы не самую лучшую игру провели свою в Полтаве, где проиграли 1-0. Поэтому нам нужно было реабилитироваться, в первую очередь, и перед собой, и перед президентом, и перед болельщиками. Мы хотели, мы настраивались действительно на очень серьезный, хороший бой. Видели, что борьба была на каждом участке поля. То есть мы не уступили в борьбе, а в тех моментах, где, скажем, нужно было забить, мы эти мячи забили. Хотя в первом тайме видели, что было еще несколько моментов, мы, в принципе, могли забивать. Но, слава Богу, что сложилось так, как оно сложилось не дали возможности разбежаться их э, игрокам, то есть есть у них э, ряд быстрых игроков, фланговых и нападающих достаточно быстро, поэтому э, ребята справились, я им очень благодарен за то, что они услышали э, нас, тренерский штаб, и сделали определенные выводы со всего э, то, что было у нас, скажем, в Полтаве не получилось, и сегодня, я думаю, доказали и игрой, и результатом, и отношениям, и, в принципе... Практически, я считаю, что нам эта игра удалась, и во многих моментах у нас больше положительного сегодня было, чем где-то каких-то ошибок. Спасибо, Сергей Дмитриевич. Вопросы. Про что вы говорили в, перерыве, в, в Ну, в перерыве я сказал, что продолжать же в том же духе, чтобы основное <свят> это не уступить в, том, в той агрессии, желании, в борьбе, чтобы мы не не проиграли в первую очередь центр поля. Вот, и ребята вышли, ну скажем, с двойной самоотдачей. То есть, и видите, что второй тайм все-таки, хоть мы играли против ветра, то есть где-то постарались положить мяч вниз, но я думаю, что то, что мы планировали, мы выполнили. Еще вопросы? Сергей Дмитриевич, замена в перерыве, очень здорово вошел в игру Акименко, замена в перерыве, это была плановая замена или все-таки связанная с повреждением? Да, к сожалению, Гриша Баранец, который первый тайм очень здорово отыграл, то есть нам как раз его и не хватало в Полтаве, то есть это игрок на сегодняшний день, скажем, лидер нашей команды, то есть он получил действительно травму, то есть мы сейчас не знаем, какая у него ситуация будет, но врачи будут заниматься, и пришлось сделать вынужденную замену, но Саша Акименко, который вышел вместо него, очень здорово сегодня отыграл, то есть зацепился практически за все мячи, то, что от него требовалось, то есть забил гол, создал моменты, просто умница, то есть очень здорово. И в принципе, в целом вся команда очень хорошо отыграла, то есть уверенно и в обороне, и мне задавали вопросы Журналисты и в прошлой игре, и позапрошлой игре, почему э, поставили ворота Женю Паста. Я думаю, что сегодняшней игрой вы понимаете, для чем, почему мы его ставим. То есть Он уже адаптировался, он э, очень скажем, полезно работает в организации обороны и развитии атакующих действий. Поэтому вот на сегодняшний день мы довольны той комплектацией, которая есть.